Кровать сама разбудит вас с утра. С такой кроватью вы больше не проспите ни одно важное событие. Ее фишка в том, что она работает как будильник. Владельцу такого устройства надо просто установить время, в которое он хочет проснуться, чтобы кровать разбудила его с утра. Новый необычный стритфуд. Попробуйте мороженое из чего угодно. В Китае изобрели необычный летний стритфуд. Угощение для клиента делается на специальном аппарате, который превращает любой йогурт или газировку в стружку мороженое. Такой бизнес можно запустить с минимальными вложениями, стоимость аппарата около $500.